одним строем. Ой, мужчина дает подсказки, у них у всех рации в ушах, у ребят, и подсказывает, то до конца не отпускай, придерживай коня, будешь в конце отпускать. Поэтому и тоже есть много минусов, много есть плюсов, много чему надо учиться, потому что много людей не знают вот этих вот тонкостей, как надо содержать ресурс лошади, чтобы в конце дать жару так, что от всех оторваться. Опыт нужен, это все решает опыт. Мы пока еще новички, но наши тренера, кто наши старшие, они нам подсказывают, что как. Мы, иншаллах, тоже возьмем для себя, наверное, да, одну парочку таев, будем готовить, тоже пускать чисто от себя. Ну, от нашей команды, конечно. Ну, вперед, только Аллах.